Всем привет, друзья! Только приехала на дачу и решила сразу заснять, показать, как хулиган ветер посвирепствовал или похозяйничал на нашей даче. Очень боялась за цветы в горшках, но там вроде бы ничего не пострадало. Сейчас покажу, что случилось здесь. Вот такая картина меня встретила сегодня. Горшок сверху ветром сорвало вместе с креплением. Вот так дихондра моя закончила существование. Может быть, я ее сейчас куда-нибудь и пересажу. Но пока что пребываю в шоке. Пойдем дальше посмотрим, что у нас. Вижу издалека, что поломала мою лаватеру. Хотя она была подвязана. Вот и колышко стоит, и веревочки. Все веточки поломаны. Моя плетистая роза индиголетта не была подвязана. Моя ошибка. Вот веточка одна наклонилась, но не сломалась. Сейчас я ее подвяжу. Вот этот побег был более крепкий, стоит, а тот потоньше и повыше. Вот так, идем дальше. Что тут у нас еще ветер натворил? Он и сейчас шумит, но не так сильно, похоже. Хочется посмотреть помидорки. Подвязаны были, конечно, но мало ли. Помидорки вроде бы стоят. Стоят. Сейчас поближе подойду. О, они зреть начинают. Это пузата хата. Еще не очень. А вот интуиция. Уже вторая кисточка начала краснеть. Так, здесь Дебараути невыносливый тоже краснеет. Это тоже интуиция. Так, а вот моя любимица вишенка черри. Черри вишенка. Классные кисточки, классные помидорки. Очень хорошо завязываются. И они такие, ну, совсем не маленькие. Больше вишенки. Но на вкус сладенькие. Так, и вдалеке тоже желтеют. Ну, в общем, помидорки, как бы все с ними хорошо. Идем дальше. Что тут у нас? Так. Ого, какой томатик. Вот это да. Это у нас томат. Золотые купола. Нет, это легенда Коктебеля. Вот за что я не люблю крупноплодные томаты. Ну вот вырос вот такой один, второй. И все. И все. А остальные только завязываются. А вот золотые купола тоже крупные. Но их по несколько штук. Вот куда это годится. Вот куда это такой томат весь. И здесь кустики совсем маленькие. Вот это золотые купола. Ну ладно, не будем отвлекаться. Что у нас тут ветер? О, завалилась веточка. Надо ее поднять. Уже ежевика начала спеть. Собирать надо. Так. Розочки ливнями. Все. Все, мои хорошие. Надо обстригать. Обстригать. Вот новые выросли бутончики. Еще будут цвести. Так. Тут что у нас? А тут у нас тоже лаватеру завалило. Тоже надо подвязывать. Ну, в общем, пострадали только цветочки. Сейчас мы их
подвяжем. Как наши эустомки. Эустомки, держитесь? Я вам опору ставила. Держится. Ой, красавица. Распустилась еще одна эустома. Видишь, мои хорошие. А ты, моя хорошая, завалилась. Тебя надо подвязать. Надо вот так вас собрать в букет и подвязать все виды. Вот тоже дождь забил и не дал распуститься цветочку. Ой. Ну что ж, пойдем ликвидировать последствия ветра хулигана. Так, ну вот мы все приготовили для ликвидации последствий урагана. Сейчас будем пересаживать пострадавшую дихондру. Ух ты, моя бедненькая дихондрочка. Вот такая лепешка из дихондры получилась. Сейчас я ее разделю на две части и посажу в горшочки. Для этого нам надо приготовить грунт. Ну вот мы добавили биогумус универсальный, агроперлит для разрыхления и для улучшения почвы диатомит. Такая вкусненькая смесь получилась для наших дихондр. Горшочков у меня нет сейчас свободных. Вот, я возьму вот такие тары. На дно пенопласт положила. И заполню этой вкуснятиной. Так, дихондру я разделю на две части. Так. Пожалуй. Маловат, конечно, горшочек. Крендюшки крупные тут много. Ну. Так, наверное, еще земельки чуть-чуть подсыплю. Дихондра должна расти на поверхности, чтобы было куда свисать. Вот такая получилась дихондра. Сейчас посадим и будем думать, куда ее пристроить, чтобы ей понравилось. Сейчас точно так же сделаем вторую половинку, оставшуюся. Ой, да много, можно еще бы разделить, но не буду. Также почти доверху я наполняю горшок. И сейчас пристроим. Так. Наверное, придется кусочек оторвать. Еще куда-нибудь. Вот так. Тут корешки попались. Сейчас прольем и посмотрим, как она себя будет чувствовать в этих горшках. Сейчас что-нибудь придумаем, куда повесить. Так, можно полить. Ну вот, пожалуй, и все. Дихондра. Сейчас все уберем.
Вот и пригодились палочки, купленные в Ашане. Сейчас мы вас розочки подвяжем. Вот так. Тихо, тихо. Оп. Так, ну это хоть и крепкий росточек, но его все равно подвяжем. Делаем 8. Готово. Так, пойдем дальше. Что тут у нас? Так. Разобраться бы тут, что к чему. Такие хрупкие побеги у лаватеры. О, бедненькая, вся поломалась. Вся поломалась. Как же мне тебя связать-то? Так. Вот такую веревочку подлиннее отрежем. Вот эту дихондру тут закрыли всю, да? Вот и нет больше наших дырочек. Дырочки заполнились бетоном. В одном из первых видео муж сказал: парни, такую городуху сделали. Всем стало интересно, что же это за городуха. Ой, муж называет городуха, а я даже не знаю, как это называть. Пергола не назовешь. В общем, я назову это стойка для подвесных кашпо. Вот такая. Сделали парни мне ее из обрезков от столбов. Вот столбы, которые крепилась сетка рабица, остались обрезки. Они их спаяли, и получилась вот такая штуковина. Вот говорят, ничего случайного не бывает. Да. Сегодня я зашла в Fix Price и купила там горшочки. Мне кажется, они очень подойдут для этой городухи. Вот мои покупочки с Fix Price. Что я сегодня купила? Вот такие кашпошки из проволоки. У них дуга как раз по объему, как на моей конструкции. И купила я их 4 штучки. Еще купила вот такие штуки. Эти штуки прикручиваются. Тут вот шурупчики есть. Что-то на них вешать. Они очень прочные, очень крепкие. Но я их буду использовать по-своему. Сейчас покажу, что я с ними буду делать. Так, ну что еще купила? Вот такую корзинку под сорняки. Она очень легкая. Очень легкая, гибкая такая. Вот моя старая корзинка пришла в негодность. А это очень легко передвигать ее по грядке, наполнять травой. Вот такая корзиночка. Ну и, конечно же, средство от слизней. Гроза 3 от слизней и улиток. Это мы сегодня рассыпем по грядочке. Вот такое применение я нашла креплением из Fix Price. Ой, какая тут бабочка сидит, крылышками машет. Вот. Что же я буду делать дальше? А дальше я возьму горшочек с цветочком. Вот такой с крючочком. Крючочек сюда. И висит цветочек. То же самое сейчас сделаем и со вторым горшочком. Вот так. И висит цветочек. Я говорю, что все происходит не случайно. Что бы я сажала в эти горшочки в пустые? Да нечего. Если бы только что-то пересадила. А пересадила я сегодня дихондру, которую сбила ветром вместе с горшком. Сейчас я посажу их в эти кашпо.
Ну вот, пока что это выглядит так. На следующий год придумаем что-то другое. Вот дихондра, которую пересадила. Вторая. Ну что, пусть повисят. Ничего страшного. А это две петуньки на очень крепких креплениях. Тут даже ветер их не собьет. Так, а здесь у подножия конструкции будет расти розочка. Я ее уже купила. Посажу и покажу. Посадим розочку. Вот такую розу я купила. Мидсаммер называется. Это кустовая роза. Очень красивая. Розовые лепестки, желтая серединка внутри. Нежный такой аромат. Ямку выкопала глубокую. До самой глины. Сейчас песочка добавлю, чтобы влагопроницаемая была вода, чтобы не застаивалась у глины. Перемешаем с землей. Так, пожалуй, песочка еще добавим. Вот так. Ну, пожалуй, здесь песочек. Так. Сейчас померяем глубину. Ну, какую будем сажать. Вот такой корешочек у нее тут. Сейчас пакетик мы снимем. Так, ну, пожалуй. Ямочка хорошая. Так. Еще земельки. Вчера пересаживала дихондру. Осталось водородный грунт намешанный. Для дихондры делала. Сейчас я его сюда использую. Очень, кстати, пригодился. Так. Сейчас прольем чуть-чуть ямочку. В водичку добавила фитоспорин. Так, пусть питается немного. А мы пока освободим корешки от пакета. Мне порекомендовали эту розочку. Мне как раз сюда такая и нужна. Так, чтобы корешок не развалился. Ай-яй-яй, корешки хорошие, беленькие. Вот так. Какая-то веревочка. Сейчас мы ее отрежем. Где прививка? Что-то не очень так получилось. И еще присыплем чуть-чуть грунтом, а дальше плодородным, который у нас остался от дихондры. Так, еще немножечко. В грунт добавила еще монофосфат калия. Удобрение для розочки. Так. Хорошо. И еще прольем чуть-чуть. Так. Пусть впитывается. И еще плодородного грунтика. Сюда. Очень питательная получилась почва-смесь. Должно понравиться.
все. Уплотняем. Еще земельки сверху. Вот отсюда. Вот так. Так, ну сейчас мы тут уберемся. Еще прольем. И посмотрим, что у нас получилось. Так. Вот такая розочка украшать будет мою конструкцию для навесных кашпо. Рекомендуют после посадки растения, чтобы не забирало силы, обрезать цветы. Очень красивые цветочки. Уже пчелки тут жужжат. Очень жалко обрезать такую красоту. Ну, надо. Надо. Еще полюбуемся чуть-чуть. И обстрижем, наверное, вот так. Вот так. Ну, расти, моя хорошая. Мидсаммер. Запомню, как тебя зовут. И буду за тобой ухаживать. Прошло некоторое время. Иду проверить, как чувствуют себя растения на нашей новой конструкции. Пока еще все очень скромненько. 2 дихондрочки, 2 петунечки и внизу розочка. Розочка чувствует себя нормально. Все у нее хорошо, листики здоровые, даже побег новый начал расти. Тут ей в компанию гладиолусы распустились. Вот такая конструкция. Все, всем пока-пока. Будем ждать следующего сезона. Как-то ее украшать новыми растениями.